Путешествия во времени захватывают умы людей на протяжении десятилетий. Они вызывают живой интерес к возможностям исследования прошлого и будущего. Сможете ли вы когда-либо заглянуть в древние времена и понять жизнь предков или предвидеть судьбу будущих поколений? Эта идея, хоть и остается на уровне фантастики, вдохновляет на создание множества теорий. Я покажу вам 10 фотографий. На них изображены люди, которые отличаются по одежде, по технике, которую держат в руках. Как они там оказались? Действительно ли они представители другого времени? Еще покажу самолет, который появился через 37 лет после того, как его объявили пропавшим. Давайте смотреть. В 1928 году на экраны вышла немая комедия Чарли Чаплина «Цирк». Ее создание сопровождалось рядом трудностей. В процессе съемок произошел пожар, который уничтожил декорации цирка, а вместе с ними часть костюмов и реквизита. К тому, часть материал первого месяца был уничтожен из-за лабораторной ошибки. Тем не менее, фильм был отснят и стал 7-м самым кассовым черно-белым фильмом в истории. Интересным фактом является то, что в одном из отрывков, не вошедших в основную часть картины, на улице появляется женщина в длинном черном пальто. Она держит у уха тонкое черное устройство, которое напоминает современный сотовый телефон. Первым эту деталь заметил режиссер-документалист Джордж Кларк, который тщательно изучал пленку целый год. Его единственный вывод – перед нами путешественница во времени. Ведь коммерческие мобильные телефоны появились только в 1980-х годах. Обратите внимание на характерные жесты женщины, будто она ведет телефонный разговор. Для 28-го года прошлого века это абсолютно необъяснимые действия. Возможно ли, что эта женщина действительно прибыла из будущего, или же это всего лишь оптическая иллюзия? Эта загадка продолжает привлекать внимание исследователей и любителей мистификаций, провоцируя массу обсуждений и гипотез. Как вы думаете, это могла быть путешественница во времени? Что вы видите на этом фото? Сделано оно в далеком 1941 году во время открытия моста Саутфорк в Канаде. Эксперты утверждают, что фото уникально. Никаких признаков фотошопа. На первый взгляд, это обычная толпа, но среди них выделяется молодой человек, который, кажется, совсем не вписывается в эпоху. В то время мужчины носили свободные силуэты, широкие пиджаки, рубашки с мягким воротником, вязаные свитера. Вид молодого человека на фото вызывает интерес и недоумение. Стиль явно не характерный для тех годов. Этого парня уже прозвали хипстером, путешествующим во времени. Вокруг него люди в строгих костюмах и шляпах, а он стоит в кардигане и странных очках, держа в руках небольшую камеру, которая добавляет сцене современный оттенок. Его образ будто бросает вызов времени и месту, в котором он оказался. Молодой человек как будто остался незаметным для окружавших его людей, но камера его запечатлела. И вы теперь видите этот необычный факт. Фото впервые представили публике в 2004 году на выставке музея Bralorn Pioneer «Их прошлые жизни». В 2010 году его оцифровали, и оно быстро стало сенсацией среди любителей конспирологии, разлетевшись по сети. Многие задаются вопросом, может ли этот загадочный мужчина действительно быть из будущего? Или это просто случайное совпадение, которое заставляет нас по-другому взглянуть на историю? Что думаете? Чемпионат мира по футболу – событие, которое раз в 4 года объединяет болельщиков по всему миру. В 1962 году футбольный турнир проходил в Чили с 30 мая по 17 июня. В соревновании участвовали 16 команд, отобранных из 57 сборных со всех континентов. Несмотря на высокую конкуренцию и снижение среднего количества голов за игру, Бразилия завоевала свой второй подряд титул чемпиона мира и укрепила свой статус футбольной легенды. Однако турнир запомнился не только великолепной игрой. В 2007 году пользователи интернета обнаружили странную деталь на фотографии капитана бразильской команды Мауро Рамоса, который празднует победу. Посмотрите на это фото. Команду победителя снимает толпа журналистов, чтобы одними из первых опубликовать фото в газете. В руках у них камеры, которые использовались в то время. Все были поглощены победой и возможностью сделать фото. Но, обратите внимание, среди журналистов и болельщиков, ликующих в толпе, есть человек, держащий в руке устройство, напоминающее современный мобильный телефон.
Удивляет, как могло появиться такое устройство в 1962 году прошлого столетия, когда мобильные телефоны еще не существовали. Может быть, это болельщик из будущего решил посетить матч своих любимцев. Эта загадочная деталь вызвала волну обсуждений и спекуляций о возможности путешествий во времени. Иллюзия, оптический эффект или же реальное доказательство вмешательства из будущего? А как вы считаете, могло ли это быть свидетельством путешествия во времени? Сейчас я покажу вам еще одно возможное доказательство путешествия во времени. Но сначала представьте, как вы каждый день спешите на работу, едете в метро или на автобусе, ведете детей в детский сад или прогуливаетесь по оживленным улицам. Едва ли вы присматриваетесь в мимо проходящих людей. А какая вероятность, что среди них может быть путешественник из другого времени? Взгляните на это фото из личного архива знаменитого американского фотографа Беренис Эбботт. Она была известна своими фотографиями городских пейзажей. На одном из ее снимков 1936 года запечатлена оживленная улица Юнион-сквер в центре Нью-Йорка, где в кадре равнодушно движутся спешащие прохожие и торговцы. На первый взгляд это обычные будни из далеких 30-х годов. Люди спешат по своим делам, машины проезжают по дороге. И никто не видит загадочного мужчину, который, похоже, держит мобильный телефон у уха. Это в наше время не удивить наличием сотового телефона. В то время это было необычным, потому что до его появления должно еще пройти 50 лет. Я не представляю, как это возможно. Это фото стало предметом оживленных дискуссий. Некоторые считают, что это не более чем оптическая иллюзия, другие же уверены, что это свидетельство присутствия путешественника во времени. А как вы думаете, возможно ли, что кто-то уже сейчас изучает наше прошлое? Мобильные телефоны иногда появляются на старых фотографиях, когда их еще не существовало, что вызывает недоумение и удивление. Сегодня такие устройства есть практически у каждого. Но раньше это было невероятным откровением и даже могло служить доказательством, что человек не из того времени. Возьмем, например, одно удивительное фото, найденное в 2016 году в Исландии. Оно было сделано в центре Рейкьявика в 1943 году. На снимке изображено множество военных в форме того времени и прохожие в плащах, соответствующих моде 40-х годов прошлого века. Приглядитесь, среди этой толпы выделяется один человек. Это мужчина в шляпе, держащий у уха предмет, напоминающий мобильный телефон. Люди на фото не обращают внимания на человека с телефоном. Но это и понятно, 1903 год – военное время. Но как все-таки он оказался на улицах Рейкьявика в то время? Возможно, этот человек пересек века, чтобы изменить ход истории. Его неожиданная встреча с камерой сделала его путешествие видимым для нас. Случайность это или доказательство существования путешественников во времени? Это фото стало предметом горячих споров и обсуждений. А что, если путешественники во времени действительно существуют, или это просто невероятное совпадение? Как вы думаете? Не только наличие телефонов выдает странников во времени. Вот история, от которой у вас побегут мурашки. 2 июля 1955 года рейс 914 авиакомпании Pan American Airways вылетел из Нью-Йорка. Он направлялся в Майами. На борту было 61 человек. Через 3 часа, когда по графику самолет должен был оказаться в пункте назначения, он так и не появился. Поиски не дали результатов. Даже береговой охране не удалось найти ни одного обломка. Никаких следов или тем более свидетельств самолета и его 57 пассажиров обнаружить не удалось. После нескольких недель неудачных поисков власти сделали заявление, утверждая, что самолет разбился и все пассажиры погибли. Прошло 37 лет. 9 сентября 1992 года в аэропорту Каракаса, Венесуэла, диспетчер Хуан де ла Корте заметил неопознанный объект на радаре. Он несколько раз проверил данные, чтобы исключить ошибку, однако самолет все продолжал приближаться, и менее чем через 10 минут появился в поле его зрения. Объект оказался старым самолетом, который подходил к полосе для приземления. Хаун поспешил связаться с экипажем и услышал следующие слова. «Это рейс 914. Следуем во Флориду по маршруту Нью-Йорк, Майами». Диспетчер сообщил о дате. 21 мая 1902 года. В ответ тишина, только раздались яростные ругательства. Когда самолет приземлился, его узнали. Это был рейс 914, пропавший 37 лет назад. На удивление сотрудников аэропорта, командир не спешил на контакт и жестом попросил оставить их в покое.
Через несколько минут самолет снова взлетел и исчез в облаках. Факт или вымысел? Мне будет очень интересно узнать ваше мнение. Поделитесь своими мыслями в комментариях. Как я уже говорил, чаще всего у путешественников во времени выдает сотовый телефон. В 2012 году интернет взорвало короткое видео, снятое в 1938 году. Оно очень быстро набрало популярность, и появились разные мнения о том, что же увидели зрители на пленке. Итак, на кадрах работники фабрики Дюпон в Массачусетсе, выходящие после тяжелого трудового дня. И вот появляется девушка, держащая что-то у уха и разговаривающая в это устройство. Что это может быть, если не сотовый телефон? Видео, конечно, низкого разрешения, и трудно разобрать, о чем говорит девушка. Но движения ее руки знакомы до боли. Это типичное подношение телефона к уху, которое вы все знаете так хорошо. В то время сотовых телефонов не существовало, поэтому многие полагают, что эта девушка – представительница другой эпохи. Как иначе объяснить ее поведение? Представьте, она идет по улице 1938 года, а в руках у нее нечто, что станет привычным только через десятки лет. Действительно ли это настоящая путешественница во времени? А вы как думаете? Напишите свои мысли в комментариях. Видите ли вы на этом снимке путешественника во времени? Фотография была сделана в 1917 году в парке Кейп-Скотт, недалеко от Ванкувера. На ней сразу бросается в глаза молодой человек, одетый в футболку и шорты, которые, похоже, не могли быть сшиты раньше 1980 года. Посмотрите, как он выделяется среди толпы. Все остальные позируют в строгих одеяниях начала прошлого века, подчеркивая атмосферу того времени. А этот человек в современном наряде будто пришел из другой эпохи. Его напряженная поза и выражение лица создают впечатление, что он внезапно оказался в кадре. Хотя ученые обычно отвергают возможность путешествий во времени, многие пользователи интернета уверены, что это фото запечатлело именно путешественника из будущего, случайно оказавшегося в прошлом. Подумайте сами, парень в одежде 80-х годов прошло века среди людей 1917 года. Совпадение? Или доказательство того, что путешествия во времени возможны. Эта фотография стала настоящей сенсацией и предметом горячих дискуссий. Как вы считаете, этот мужчина действительно провалился сюда из будущего, или это просто случайность? Мерилин Монро – американская актриса, модель и певица. Она покорила зрителей в 50-х, 60-х годах прошлого столетия своими ролями комичных блондинок. Будучи одним из самых знаковых секс-символов своего времени, Монро снялась во множестве фильмов, которые получили огромную популярность. В 1947 году Монро пригласили стать лицом первой обложки эротического журнала Playboy. Ее жизнь и карьера наполнены загадками и интригами. Чего стоит только приписанный актрисе роман с американским президентом Джоном Кеннеди. Именно ему она спела со сцены знаменитую песню «Happy Birthday, Mr. President». Жизнь Мерилин до сих пор продолжает интересовать и восхищать людей. А что, yes? Ли будущие поколения настолько увлеклись загадочной привлекательностью Монро, что отправили путешественника во времени, чтобы наблюдать за ее жизнью лично? Обратите внимание на этот интригующий снимок. Мерилин как будто ничего не подозревает. К тому же она привыкла, что ее постоянно снимают на камеру. А в глубине комнаты видно женщину, которая держит в руках устройство, напоминающее цифровую камеру или миниатюрную видеокамеру. По-моему, это технологии, которые не существовали в эпоху Монро. Интересно, какие тайны смог раскрыть путешественник во времени о настоящей Мерилин Монро? Что вы думаете? Это странник по времени или всего лишь захватывающее совпадение? Я показал вам 10 фотографий, на которых, возможно, запечатлены путешественники во времени. Они вызывают интерес и споры. Некоторые считают, что это всего лишь плод воображения. Другие уверены в их подлинности. Правда это или фантазия последователей путешествий во времени, вам решать. Эти фото напоминают о том, как важно ценить настоящее, извлекать уроки из прошлого и не бояться будущего. Французский философ Блез Паскаль однажды сказал: «Прошлое и настоящее – наши средства, только будущее – наша цель». В то время как понимание времени продолжает расширяться, мечты и стремления направлены в будущее. Если вам интересно взглянуть на мир с новой перспективы, и вы готовы к изменениям, приглашаем вас присоединиться к нашей команде. Если вы владеете навыками монтажа, можете озвучивать ролики на русском, английском и других языках, или же пишете интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите в нашего телеграм-бота. Ссылка в описании.